Прощай, прощай, холодный город, ты город мой разбитых дорог. Прощай, но я вернусь и буду с тобой. Прощай, прощай, холодный город, ты город мой разбитых дорог. Прощай, но я вернусь и буду с тобой. Где мне правды искать, каким берегам плыть? Старикам поклонюсь, мама благослови. В карманах нули, перед глазами весь мир, и нам должно повести. Прощай, мой южный город, мы встретимся с тобой в один из дней, но он придет не скоро. Все, что нажил, умещается в кармане. Я возьму с собой немного денег и воспоминания. Возьму с собой мечту, припрятав от посторонних глаз. Я заново начну, все заново в тысячный раз. Когда пройду свой путь, до конца мой ангел там будет. А пока пойдем покурим в тамбур. Чай остыл, и ты остынь, ну ты хоть час поспи. Сны наяву, ночь до Москвы. Все, что было задумано, пусть исполнится. Встречай меня, моя Москва, моя бессонница. Прощай, прощай, холодный город, ты город мой разбитых дорог. Ну что, вот я приехал. Вот стоит наш главный конкурент по щуке. Это на Светлом были лодка приехала, это приехали лещевики, они уже стоят, ловят там. Вот моя лодка уже собранная. Все бегом, потому что я проспал ровно на час, приехал сюда. Не так, как обычно, а спал долго. Коля звонил, он уже ловит, он уже далеко-далеко пошел. Волны не сильные, ветер есть. Ну что теперь получится? Будем смотреть. Ну что, вот приехал я на место. Ветерок поддует, кидаю уже минут 15. Пока ничего. Ну что, ветер дует. А что поделать? Лишь бы рыба клевала. Ветер нам не помеха. Вот что. Так что смотрим, что будет. Будет ли вообще, не будет. Так, немножко ветер, правда, сильноватый. Ну, ничего. Не страшно. Бывает страшней. Задует, правда, не знаю, что за звуком. Вот там, смотрю, лодка приехала, где показывал на машине. Вот они стоят. Не понимаю, где. Ну, наверное, не там, где надо. Ну, стоят. Всего 3 лодки. Это значит Коля. Вот та и я. Настроя. Больше не вижу. Но если так вот, хотя бы вот так дул бы, без этих порывов, то нормально. Там трава. О. Травушка. Нашел, где травушка. То это немножко встал, меня снесло. Да, вот там трава. Надо сразу кидать. Сегодня будем Микада и Шимана. Кто круче? Ну, скажу, что Микада тоже такой же. Вроде бы. А может получше. Не пойму. Скажу по поклевкам. Сам еще не понимаю. Травушка, трава. Под камеру никто клевать не хочет. Вчера такая поклевка была под камеру. Сегодня поклевки под камеру не знаю. Как там со звуком, тоже не знаю. Может, уже повторился. О, ключи не выскал. Ага, ключи надо выбрать, а то еще выпадут. Приехал на новое место. Вода, волна чуть-чуть поднялась, ветер усилился. Ну, это фигня. Конкурентов мимо проезжал. Смотрю, они там щучку вытянули одну. А мы пока ни одной. Коля звонил, он тоже пока ничего не ловит. Ну, сильный ветер поднимается.
Ветерок. Меньше бы чуть ветер, волны фигня, а главное ветер бы уменьшился бы. Он только усиливается. Да, так-то ерунда. Ну и, конечно, рыба клювала бы, как говорится. Объехал все свои точки пока. Раз, два, три. Пока не поклевки. На свои любимые, все, что там, как говорится, на что клюет. Пока ничего не клюет. Нет, сам процесс. Сам процесс. Сколько тут еще осталось? Месяца два. Все, процесс закончится. Хочется трофейчиков. Трофейчиков хочется таких. 7 по 10. Хе-хе. Мечтатель. Фантазер. Ни хрена не ловится. Только волна усиливается. Да ветер в ухо дует. Ну, вот сижу в думках. Ехать ли на центр озера? Там вчера клевало. Ну, вчера везде клевало. А сегодня она не хочет. Я уже замерз, руки замерзли. Будет холодно ужасно. Походу, еще кто-то выплыл сегодня. Нет, там эти сеточники. Ну, подумаю, может сплаваю на середину, потому что лодка одна пошла. Вроде не так страшно эта волна. И идти по боку все время можно исходить. Вот такая волна. Я ем горох, чтобы здесь, блядь. Вот, смотри. Вот. Вот такая погода. Отличная. Ну вот вчера я на этой точке 4 поклевки, 2 вытянул, 1 в садке и 1 сорвалась. Посмотрим, что сегодня будет тут. Думаю, что вряд ли что будет. Ветер усиливается, волна усиливается, уже стоять неудобно. Совсем. Думаю, мели уже все, бля, смутные, нет там рыбы, бля. Вот что я думаю. Охуеть, доплыл, бля.